Всем привет, друзья, зрители и подписчики моего канала. Сегодня мне один человек написал интересный комментарий на почту. То есть я, как понял, он также увидел видео с проблемой стука подвески у меня на канале. Собственно, у него оказалась подобная же проблема. Машина у него Веста седан. Проблема, как мы знаем, довольно-таки распространенная. Я решил зачитать его комментарий, а также выложить его видео, которое он мне прислал. Значит, текст следующий. Увидел у вас на канале проблему со стуком стойки амортизатора. Соглашусь. Такая же проблема на обычной Весте седан. Заменили по гарантии подушку. Похоже, что схема одна и та же в решении вопроса. Стук затих, но снова появилось клацание с правой стороны. Подушка двигателя была разбита уже на 11 тысяч километрах. Долго упирались и на 15 тысяч километрах также заменили и смазали силиконом повторно. Сейчас стук потише, но постоянно с правой стороны аналогичное бряканье, как и у вас. Он, значит, прислал видео неисправной подушки двигателя, где мы можем услышать вот этот звук, который издает именно вот эта неисправная подушка. Тем самым многие из нас, благодаря этому человеку, могут исключить эту проблему, потому что, ну, вы сами сейчас услышите на видео, что этот звук, ну, ничего общего с этим бряканьем не имеет общего. Поэтому смотрим видео. Ну и спасибо Артему, этому человеку, за предоставленное видео.